Всем привет! Я Аня, и с вами ресторан Купон Мания. Видеоблог, в котором мы каждую неделю рассказываем про интересные рестораны, вкусную еду и, конечно же, не забываем про большие скидки. Привет! Привет! Сегодня мы в ресторане «Камин» на Полежаевской. Ну что ж, проверим легендарное грузинское гостеприимство и вековые традиции застолья. Пойдем? Гамарджоба тебя назвали. Что выбрали? Форель фаршированная от шеф-повара. А мне, пожалуйста, ассорти пхали. Мясо у камина, будьте добры. И, девочки, надо обязательно попробовать хачапурю по-аджарски. Да. Очень хочу, да, давайте. добры. Давайте. А еще у нас купон от ресторана «Купон». Приятного вечера. Спасибо. Если вы стали гостем за грузинским столом, вам обязательно предложат отведать золотистые хачапури. Это традиционные тонкие пироги со слабосоленым сыром. Девчонки, никогда не видела в ресторане настоящего камина. Название намекает. А, да? Один из секретов успеха ресторана «Камин» – собственная ферма в Тульской области, где выращивают натуральные продукты для своей кухни. Грузины не только создали свою волшебную, вкусную кухню, но и превратили прием пищи в яркий, самобытный, незабываемый ритуал, главная цель которого – общение. За купоны мы заплатили 297 рублей. Счет у нас вышел на 4100. Скидка 50% составила 2050 рублей. Итого моя чистая выгода 1753 рубля. Замечательная атмосфера, незабываемый интерьер, очень вкусная еда. Ресторан «Камин» на Полежаевской можно смело рекомендовать для теплых посиделок в дружной компании. Не забудьте попробовать мясо у камина, это просто божественно. Ну и, конечно же, форель, фаршированная от шеф-повара. И, конечно, хачапури! Заказывайте прямо сейчас столик, берите дружную компанию. Не забывайте купить купон на скидку 50%, и вас ждут в камине! Подписывайтесь на наш канал, ставьте палец вверх, оставляйте свои комментарии, и впереди у нас очень много интересного!